Всем здорово, народ! Сегодня продолжаем играть с вами за Суров Охотника. Охотник. Выживание — мой любимый спек у Ханта, соответственно. И смотрите, какой формат видоса. Отборные котеечки из нескольких лобаков. То есть не в течение одного лобби, да, там 5 раундов выигранных или 6, а просто самые такие хорошие за все различные разные солоки. Тут, смотри, хорошо получилось поймать вражеского рестор-шамана в трапу. И вы, как Суров Охотник, всегда должны рушить позиционку врагам. О чем я говорю? Вот смотри, сейчас я могу за счет связующего выстрела подстанить охотника, подстанить вара, и откинуть его подальше. Соответственно, он уже вынужден бежать к своему рестору, рестор вынужден бежать к нему, они тратят на это время, ну и вы понимаете. Накинул, соответственно, немоту через укус химеры на вражеского рестор-шамана, потом через таргет, через фокус его застанил своим пэтом, в общем, весь контроль у него выдали, и, соответственно, кнопочки уже дефательные обилки из противников повыбивали. Вару уже неприятно, тудым-сюдым. Окей, let's go, как говорится. Играем дальше. Решил пересесть все-таки на вражеского ММ-охотника. Не хочется оставлять его на фрикасте. Пусть он нервничает, пусть он, не знаю, не чувствует себя в полной безопасности. Тогда они начинают теряться и так далее. Хороший эфир от моего преста. Пошла черепашка от ММа, и я понимаю, смотри, выкинул нахрен отсюда. Просто подальше вражеского рестор-шамана. Здесь зачем-то поспешил, потратил трапу. Но он все равно за счет того, что я его связал связующим выстрелом, подстанился и потом подгадал такой угол, что можно его через трапу выкинуть опять же подальше. По итогу все равно вышло нормально. Дизарма вражеского ММа. В общем, в моменте просто не стоило мне жадничать мой гарпун. Я зачем-то его пожадничал, не знаю уж зачем. Но в любом случае получилось неплохо. И вот сейчас будет хороший плей от моего мага. Топовая стеночка, вот чуть-чуть проход, конечно, оставил, но anyway, посмотри, насколько много он импакта этим сделал. И вот таким вот образом получилось выиграть. Сначала я рушил позиционку, потом маг поставил стеночку, и все, и раунд мы забрали. При этом, понятное дело, параллельно контролил вражеского рестора через станы, через немоту, и вот суммарно все это вылилось в победу. Народ, смотрите, самые сочные катки, самые сочные арены я буду заливать к себе на бусте. У меня и так там гайды присутствуют различные там на классы и спеки, но теперь еще и дополнительно буду такие самые интересные, по моему мнению, катки тоже туда заливать. Поэтому, если планируете поддержать канал копеечкой, то welcome на бусте, переходите, подписывайтесь. Ну а мы продолжаем смотреть видос. И еще одна котеечка, смотри, другое лобби. Тут у нас послушание Прист, Демон Варлок, самый жирный из чернокнижников, да, и Ретри Паладин. Что получилось? Я сначала трапу поймал вражеского Приста, потом тринканул стана Паладина, потому что мои тиммейты были далековато, я был прям вплотную к врагам. Тринкет был супер оправданный, и поэтому... Не знаю, хороший такой тринкет. Плюс это было самое начало боя, поэтому вообще не проблема здесь было его потратить. И, соответственно, через связующий выстрел потом Паладина подстанил, откинул его, выигрываю время, ломаю позиционку, бим-бим-бам-бам, по итогу получилось поп уже из пала выбить. Да, понятно, не гига какой-то сейф, не гига КДшка, но тем не менее приятно. В общем, самое главное, что здесь по игре. Это доджить вражеского пала, постоянно от него бегать, а если не получается убежать, если он там условный фридом нажал, в идеале накидывать на него просто дизарм и немножечко вот от него дэмэдж не принимать. Здесь кикаю фир вражескому локу, не ведусь на его фейки, no, мистер Фиш, не ведемся. Рутаю вражеского приста, под руты закидываю трапу, выбиваю тем самым тринкет. То есть вообще прям максимально такой импактный геймплей получается. Мне супер, не знаю, как-то нравится, как вот эту катку я играл, по крайней мере. Все, что было до текущего момента, супер хорошо все делал. Здесь не задоджил фир, потому что был на КД, соответственно, мой спел притвориться мертвым, но я мог нажать слиться с тенью расовую активку, а решил почему-то не нажимать. Ну и фиг с ним. Снова кикаю каст, не даю ему заферять моего тиммейта или там виняк, не знаю, в кого он целился, не понять, потому что рук он по фокусу кастовал. При этом параллельно еще закидывал стану вражеского приста, закидываю жало химеры постоянно в приста через фокус, просто через заполненную цель. Не даю ему кастить. На косте сейчас ловлю его еще раз, кидаю трапу, в этот раз тринкета уже нет, поэтому можно хорошо забуриться во вражеского варлока, попытаться его пробить. Пошел свап хп, закидываю ошеломляющий выстрел также во вражеского послушания приста. Просто, немножечко времени выиграть. Понятное дело, диминишинг после трапа работает. Много секунд контроля не выиграть, но тем не менее, там, сколько? Секунда, полторы есть. Все, подходит, к нам снова паладин. Мы снова от него на гарпуне убегаем. При этом еще и вражеского приста кидаем в контроль. То есть ты своим гарпуном можешь сразу две функции выполнять. Доджить милишника, который на тебя бежит, и при этом, соответственно, накидывать руты на тот таргет, которому ты потом хочешь выдать трапу еще дополнительно. Соответственно, ты такой супер гигамобильный. Вообще Суров Хант это невероятный кайф. Ты можешь прыгать, у тебя есть рывки, у тебя есть фридом, по сути, который твой пэт на тебя накидывает. Плюс еще дух гепарда, и ты очень быстро начинаешь бегать. Невероятно кайфовый класс, невероятно кайфовый спек. Я не знаю, мне он гораздо больше нравится, чем любой другой Хант, в принципе. ММ, БМ, вообще две кнопки. Такой. А вот Сурович, конфетка.
Маг он фэткой. Но мы немножко отвлеклись. Огромный еще такой ауешный дэмэдж от разрывного выстрела идет. Снова я гарпун нажимаю во вражеского приста, снова его трапаю, снова он нажимает свой тринкет на мой, соответственно, контроль. И здесь, смотри, проблемы уже у моей тимы начинаются, поэтому я кикнул варлоку просто его дамажный спел. Здесь не нажал, не успел притвориться мертвым, но ничего, меня задиспелили нормально. И получилось добить варлока. Хороший раунд такой, динамичный. Ставлю лайк. И давай еще третий раунд посмотрим. Против меня стрельба охотник, исцеление шаман и тайная магия маг. Вот так, соответственно. В моей теме вар. Здесь получается все-таки трапой попасть по вражескому рестору. Притворился мертвым, чтобы задоджить, опять же, бурстовой такой стартовый дэмэдж от вражеской тимки. Ну и посмотри, насколько много, конечно. ММ плюс тайная магия, вот этот супер гига-бёрст урон получается по итогу. Тут, конечно, да, надо в моменте не откиснуть, этот момент отслеживать. Очень много, невероятно много дамага, я бы даже сказал. Не то, что очень много, а невероятно много. Но потом, когда вот у мага заканчиваются его кнопочки, уже есть такой, знаешь, промежуток, чтобы подышать, скажем так. Хотя хрен его знает, что-то как-то максимально, конечно, неприятно от них залетает. Поэтому я подбежал, за колонну, чтобы хотя бы вражеского ММа задоджить. Пусть у меня только маг стреляет, более-менее хотя бы будет. Ну вот да, от мага его вот эти огромные тефтели все равно пол лица сносят. Выбили глыбу из вражеского, соответственно, мага нормально. Закинул трапу вражеского шамана, поскольку он был вплотную ко мне. Это было очень удобно сделать. И тринкет от шамана был потрачен только что на фир от моего воина. В руты закинул вражеского ММа. И немножко, не знаю, присматриваюсь к оппонентам. Такой в засаде сижу, хочу моментик подгадать. Закидываю, соответственно, во вражеского рестора укус химеры, чтобы немота была. Связующим выстрелом подстаниваю мага. Еще один стан по вражескому рестору. Время выиграл, нормально. Есть трапа, можно трапу сейчас было бы еще в идеале закинуть. Не закинул в рестора трапу, решил в дэмэдж именно упороться. Практически убили мага, 2% хп осталось. Походу, надо было все-таки трапу нажимать. Хотя, если честно, если бы я трапу тогда кинул, я бы его не дамажил, поэтому столько бы, дамага мы бы в него не... в общем, да, трапу все равно в любом случае кинуть было бы не лишним. Возможно, даже получилось бы пробить. Сейчас ставится стенка, я пытаюсь налево убежать максимально, потому что понимаю, что мой лекарь там. Нажимаю хил, нажимаю свой сейв. Не особо это, конечно, помогает. И поэтому классую черепашку, чтобы тупо не откиснуть, чтобы тупо выжить. Тут, конечно, снова трапой промахиваюсь, но знаешь, уже такое просто сумбурное. Ручки-то уже трясутся, понимаю, что проблема у воина. Не захожу в круг, кстати, на тоненького. Почти зашел. Проблема у моего лекаря, и как бы вот они оба умирают. Но тут просто слишком долго мы уже сражались. И даже, несмотря на то, что раунд был проигран, по сути, катка была такая динамичная, интересная, практически получилось. 2% у мага осталось в моменте. Чуть-чуть не дожали, бывает. Катка зато была хорошая, anyway. Быстренькая вставка. Я сейчас очень много стримлю на Твиче, и все анонсы у меня в группе в Телеграм-канале. Также и дополнительный контент там можно найти, поэтому переходи, подписывайся на Twitch, на телегу. Все, погнали дальше. Следующая котеечка. Против нас Армс, воин, послушание, прист и Дестра Варлок. Решил начать бой именно с того, что закинул связующий выстрел Вара, откинул его подальше. Понятное дело, что сейчас, если у него в руты кто-то из моих тиммейтов нажмет, тогда да, это будет полезно. Но вот он, соответственно, в РК пока что и стоит. А аватара-то действует, секунды-то тикают, соответственно, для нас это было выгодно. И играть, конечно, хочется по чернокнижнику. В моменте там задоджил один дэмэдж от вражеского хаусболта, но потом 2 еще залетело в лицо, и, конечно же, очень больно пробило. Но в этом и суть Дестровалка, конечно же, да, огромный бюрстовой дэмэдж, соответственно. Здесь решил закинуть трап именно в Вара, просто чтобы спеть вражин, скажем так, слишком уж сильно не разогнались, начали мне дамажить, поэтому как бы так, для выживания выдал дополнительно трапу не по хилу, а по воину. Отвратительная какая-то стенка от моего мага. Он закрыл меня от вражеского, соответственно, Дестра Варлока. И если бы прист вот сейчас сам не обижал эту стенку, то мой маг просто закрыл вражин от нас. Хотя мы должны были пробивать воина. Короче, я не знаю, стенка была плохая, но вражеский прист почему-то решил забежать за нее туда подальше. Хорошая трапа, при этом еще успеваю кикнуть вражескому Варлоку. Его фир. Шипуется прист. Не хватает чуть-чуть дэмэджа, чтобы добить чернокнижника, потому что он на телепорте ушел, я не мог в него закинуть, соответственно, смертельно вот этот выстрел. Но продолжаем по нему играть, очевидно. Не хотим отпускать здесь. Дизарм, по мне, это не такая уж и проблема, и получается добить Дестра Варлока. Вот так. И еще один раунд. Я думаю, последний на сегодня. Тогда уже будет достаточно. В 2 ханта будем играть. У меня ММ, я Сурф. Против у нас исцеление шаман, тайная магия, соответственно, маг. И Армс воин. Пошел связующий выстрел от моего тиммейта, потом я еще закинул свой связующий выстрел. Так вот 2 связующих мы по ним и выдали. Буду играть, наверное, по магу, не хочется здесь как-то его на фрикасе оставлять. Поэтому да, изначально планирую точно по магу отыгрывать.
А чего я в него стану? Из-за того, что он рутает постоянно питомцев, конечно, против магов супер неприятно играть. Все твои пэты постоянно в рутах, соответственно, ты не можешь ни стан выдать, не нажать там, я не знаю, сакру, если нужно будет по себе, по тиммейту. В общем, да, руты от мага невероятно сильно душат, но вот если его постоянно так прессинговать, он уже не может адекватно раскидывать, по крайней мере, на свободной воле свои касты и так далее. Тут я его откинул, чтобы сбить ему каст. Опять же, тоже как опцию нужно использовать, не только киками, можно еще и выстрелом откидывать. Трапа в вражеского рестора, выбиваем из него тем самым тринкет. Нормально. Глыба потрачена, тринкет шамана потрачен. Сейчас можно дальше забуриться в мага и продолжать его пробивать. Насколько же много залетает бурстового урона сейчас от моего тиммейта, я ему помогаю в этом деле. Соответственно, мага не хочется вообще отпускать, ну, ни на секунду. То есть мы постоянно его прессингуем, постоянно его дамажим, поэтому он себя вальяжно не чувствует и уже не может так эффективно, как бы он хотел, раскидывать свои там контроли и так далее. Укус химеры по вражескому рестору, пока он стоит в ВК, накидывает туда еще и на него, соответственно, руты, туда трапу и через стан, через бёрст убивают тайну маги жреца. Хороший раунд, прямо такой муа конфетка. Nice, let's go.